Батюшки, да это чистое горение. Секретные съемки вот этих вот печей, которые представлены на выставке Aquaterm компании Yermak. Печь называется Nautilus 250, 150 и 370. А с вами, как всегда, я, барыга печами и дымоходами из интернет-магазина Жарпарком Анатолий. Печи чрезвычайно сложная, но офигительная. Сложная в моем понимании, поэтому я сначала повожу телефоном, покажу, что к чему, что я вижу, а дальше уже конструктор расскажет, потому что их тут даже в разрезе нету, потому что тут внедрены всякие какие-то штуки интересные. Начнем, ну что, ну вот с дверцы. Чугунные вставки, чугунный колосник. Объем топки очень большой. Это защитный картридж, и, судя по всему, он еще дожигатель. Судя по всему, в печку можно вставить бак. Это на воду. Какая-то очень интересная конструкция. Наверное, чтобы стекло не закапчивалось. Что там, я не вижу, но вы видите. Печка просто бомба. Очень сложная с точки зрения вот производства, технологичности. Давайте посмотрим, что еще здесь. Зольный ящик. Ну а теперь время пришло на штатив, чтобы все красиво вышло. Так. Так вот выглядят печи. Обойдем их. Подключение дымохода сверху. Мне вообще, я не могу понять, что там, к чему. Но есть человек, который разбирается, этот человек их и произвел. Собственно, ему слово. Компания Yermak. Снимай, через видео не заразимся. Расскажи, что вообще... Во-первых, ну, сколько они горят? В общем, это новая линейка интерьерных отопительных печей. Называется Stoker Nautilus. Мощности от 150 до 370 в водяном исполнении. То есть 150, 250, 350 кубов отапливаемого помещения это в исполнении конвективного нагрева. И 170, 270 и 370 кубов нагрева это в исполнении с водяным контуром. Пойдем посмотрим, что подразумевается под водяным контуром. Водяной контур — это в корпус базово конвективной печи встроен специальный теплообменник, уже конструктивно встроен. Соответственно, для подключения используются патрубки дюйм с четвертью, то есть это напорная горячая линия, это обратка холодная. Сюда можно устанавливать тен до 3 киловатт, насколько я знаю. Давление какое держит? 2 атмосферы. 2 атмосферы. То есть обычно котел держит троечку, да? Да. Как грамотно подключать систему? Что в системе должно быть? Ну, циркуляционный насос, расширительный бак, радиаторы отопления. Все. То есть все как обычно. Все как обычно, ничего хитрого. И она еще сама по себе греет. Она при этом, при всем остается той же самой конвективной печью длительного горения, поэтому довольно-таки интенсивно обогревает помещение за счет циркуляции нагретого воздуха. Стопы, ребята, стопы. Когда я сидел в магазине, мне все время говорили: Толя, а нет ли какого-нибудь котла, которого есть стекло, чтобы котел поставить в доме и был котел? Неужели это оно. Котел со стеклом?
Да. интерьерный. Все верно, котел со стеклом. Причем стекло в исполнении даже котловом остается чистым. Происходит точно такой же режим дожига. То есть вполне себе адекватно работает печка даже в исполнении с котлом. В этой печке конвективной, просто воздухогрейки, допускается установка теплообменника для нагрева жидкости, нагрева воды в баке выносном. То есть вот вместо этих заглушек они скручиваются, соответственно в топку устанавливается вот эта вещь. Здесь торчат трубки, подключаются трубы к ним, где-то висит бак, наполняем водой, греем, получаем горячую воду. То есть вот в таком вот варианте это не отопление через батареи, а это нагрев воды в баке на кухне. Да, все верно. Можно ли подключать батареи вот к этой печи? К этой нет, нельзя. Дело в том, что теплообменник тонкостенный, и если в него, допустим, мощность данного теплообменника, то с теплосъем максимальный 2 киловатта. Если ты подключишь батареи, то будет, во-первых, малоэффективно, во-вторых, давление ты все равно на него не подашь. То есть циркуляционный насос надо брать самой маленькой производительности. И то не факт, что у тебя будет система отопления работать корректно. То есть будет хватать тепла. Я сейчас буду тупить специально. А можно одну батарейку поставить с расширительным баком в соседнюю комнату? Можно. Одну можно. Подключать можно в принципе. Вот при сухом расчете, что производители декларируют обычно, что порядка 0,2 киловатта у них ребро забирают, снимают, а мощность теплообменника порядка 2 киловатт. То есть, по идее, до 10 ребер можно. 10 ребер. А расскажи, пожалуйста, что закрыто саморезами, что вот это вот за блочок за такой? Это просто задний кожух, который не дает, скажем так, в зоне непосредственного нагрева, в зоне топки прикасаться к самой печи. То есть тут просто топка скрыта под этим кожухом, задняя часть топки. А что вот это вот за две технологичные такие штучки? Это два отверстия, чтобы подключать можно было подачу воздуха с улицы, допустим, в помещение через гофровентиляционный шланг диаметром 80 мм. То есть это заглушки выламываем, заводим туда две трубки на 80 мм, выводим их на улицу, и теплый воздух свежий будет подаваться непосредственно в зону конвекции. То есть он будет сразу нагреваться и поступать в помещение. Охренеть. Часть его будет использоваться для дожига и горения. Скажи, пожалуйста, что под кожухом? Я отсюда вижу ребра какие-то и... Все верно, топка, и она довольно интенсивно оребрена. Ребра используются, во-первых, для увеличения прочности самой топки, и во-вторых, для того, чтобы можно было наиболее интенсивно отводить тепло. Дело в том, что при испытаниях мы обращали внимание на то, что данный кожух даже в режиме интенсивной топки довольно не нагревается до каких-то экстремальных температур. То есть в режиме длительного горения до него можно буквально голой рукой его трогать. То есть он практически теплый. Охренеть. За счет оребрения. Посмотрите еще, какой кожух красивый. Вот сюда заходит холодный воздух. Да, большая часть заходит просто снизу из-под печки, и снизу, соответственно. А вот отсюда выходит уже горячий. Да. Бомба. Расскажи, пожалуйста, что скрыто вот в этом вот блоке? Наверняка что-то скрыто. В этом блоке скрыт подача воздуха на стекло, и дополнительно из этого же блока в верхней части подается воздух на дожиг уходящих газов в верхней камере горения. Вот здесь вот еще камера. Вот здесь вот в этой части камера горения, то есть уже газы, которые развернулись, уходят в дымоход. Вопрос сразу, а как чистить вот эту вот часть? Здесь вот примерно такой вот диаметр сечения, то есть вот такого размера. Чистить его можно будет либо кочергой сверху, либо, если будет предусмотрена ревизия в дымоходе. Но при таком сечении, чтобы там что-то забилось, потребуется очень много времени. Скажем так, раз в год чистка. Понял. А вот эта вот штука не снимается? Нет, эта штука не снимается. Как не вытягивается? Как бы при талантах наших сограждан, мне кажется, снимется все с болгаркой, а так штатно не снимается. Почему вы использовали шпильки, да, это так называется, это по-моему? Заклепки, а не саморезы? То есть везде. Для того, чтобы не разбирали.
То есть это все тайно достаточно пока. Ну а зачем? Да, конечно. Можно посмотреть, что под чугуном? Можно. То есть топка усилена, сейчас, чугунными секциями. Эх, маникюр мой, маникюр. Вау, топка сделана со скосами. Да. Еще воздух заходит, проходит. Вот здесь вот. Тут, блин, все по уму, вообще все рассчитано. Сварочных швов нету. Они снаружи. Они снаружи, когда печь обваривается, снаружи это тоже прямо респект, уважуха. Посмотрите внимательно. Это система шип-пас, то есть это тоже говорит о очень грамотном конструктиве и, главное, о хороших мощностях завода. То есть, ну, там стоят явно не трофейные 45-го года станки, да, то есть Да, мне у это нас как специалисту вот просто вот говорит вот эта вот штука, то что все современное. Все верно. Роботизированная сварка, все дела. Охренительно. Как по каналу Discovery. Да. Вообще, ну, мне чрезвычайно вот эта вот печь нравится. Ну, мне жалко одно, что печи нету в разрезе и нету возможности всю ее под видеокамеру телефона собрать и разобрать. Еще раз напомни, пожалуйста, какая длительность горения на самых максимальных параметрах, когда не в режиме камина работает, а в режиме тления? От маленькой начинает вот так вот по порядку. Сколько это вот? В режиме тления маленькая примерно проработает в районе 5 часов, большая в районе 8 часов. Дело в том, что мы замеряли следующим образом, что замеряли расход дров в час и, соответственно, меряем по глубине, по объему топки, сколько подобных дров влезет в эту топку. Ну, то есть это... Мне так кажется, но дело в том, тут что в это... 2 раза больше, чем в этом. Да. Топка довольно-таки объемная. Если ты можешь заметить, во-первых, здесь до нижнего среза окна накладывается довольно-таки много дров. То есть тут вот, Да. вот буквально рука залазит. И вообще как бы объем дров, закладываемых в топку, довольно значительный, возможен. Данная топка, возможно, сразу тебе могу сказать, что глубина ее 50 сантиметров, потому что секция у нас ровно полметра, грубо говоря, высота секции. Вот у этой топки в районе 300, так, сейчас сосчитаем, 250 плюс, ну, в районе 380 миллиметров получается, 37-38 сантиметров. Ну и та, соответственно, Да просто в 2 раза 60, больше, 63 она, чем самая сантиметра маленькая. примерно. А скажи, пожалуйста, диаметр дымохода у них одинаковый или Нет, разный? Нет, вот на маленьких, на 150 и 170, на них диаметр дымохода 115. Все, что выше 250, то есть 250, 270, 350, 370, там 130 дымоход. Понял. Ну, наверное, все знают, что я не любитель озвучивать цены, потому что цены растут постоянно. Один человек смотрит в январе, другой в мартабре и офигевает. Есть еще люди, которые звонят потом в магазин и говорят: я видел видеоролик, там написано рубль цена, а ты мне продаешь за 1000. Но все-таки вопрос. Сейчас февраль 2021 года. Наверное, они стоят космических денег. Чё почем, хоккей с мячом. 150 чуть-чуть не дотягивает до 30 тысяч, то есть это порядка... В розницу. Да, в розницу. Это порядка 29. И 370 аква в районе 40 тысяч стоит. А Чуть-чуть не 250-я? А где-то посередине. Понятно. Ну, я могу сказать только одно, то что это очень высокотехнологичные печи. Для данных печей еще прошу заметить, что присутствуют опции дизайнерские. Это как бы... Как он называется? Притопочный лист. Притопочный лист. Да, что составляет единое Единый целое, дизайн. да. Ну, очень респектабельная вещь. И я бы не сказал, что она дорогая, я бы сказал, просто цена в рынке. Ну что, осталось только дождаться видеоотзывов от тех людей, которые их купили и сняли на свои телефоны. Ребят, я могу сказать одно, то что это очень классные печи, вот такие. То есть для меня, вот как я увидел, я сразу понял, это единственная бомба на этой выставке, вот прямо бэм-бэм. Ну что, обсуждайте, но прежде поставьте лайса.
чтобы это видео могли просмотреть как можно больше людей. А тебе спасибо и творческих успехов. Шикарно.